Здравствуй, мама. Плохо спится. Часто снятся поезда. Я их на пустом вокзале провожаю навсегда. В окнах лица пассажиров улыбаются, молчат, а в глазах у них застыла молчаливая печаль. Знаешь, мама, а бывает, остановится вагон. Из него выходят люди на мой узенький перрон. Я встречаю их, целую, обнимаю, руки жму только. Поезд их увозит в неизведанную тьму. Только поезд прочь уносит этих близких, родных. Не догнать, не отыскать их на вокзалах ледяных. Я стою, они мелькают, скоростные поезда. Сколько их еще примчится и уедет навсегда.